Я очень люблю выпечку, а если точнее, круассаны. И раньше, чтобы его купить, нужно было объездить несколько кондитерских и все равно уйти ни с чем. Но всего 5 месяцев назад в Мерсине в районе Мизетли открылся Той Круассан. И с тех пор здесь каждый день огромная очередь. Мы с друзьями, которые приехали из Анкары, несмотря на дождь и прохладную погоду, решили выстоять очередь и взять сразу несколько видов. И оно того стоило. Нежные легкие кремы, начинки из ягод и шоколада и та самая хрустящая корочка. Так что если вы еще не знаете это место или вы гость Мерсина, обязательно загляните и попробуйте. Очень рекомендую. Aç kapıyı.